Боже, милости буди нам грешным. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас, грешных. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Царю Небесный, утешителю души истины, и же везде сы, и вся исполняй, сокровище благих и жизнеподателю, приди и вселися в ны, и очистины от всякие скверны, и спаси блажи души наша. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и же иси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо то есть Царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу Цареве и Богу нашему. Поспеши, Боже, избавить меня, поспеши, Господи, на помощь мне. Да постыдятся и посрамятся ищущие души моей, да будут обращены назад и преданы посмеянию желающие мне зла, да будут обращены назад за поношение меня, говорящие мне «хорошо, хорошо». Да возрадуются и возвеселятся о Тебе все ищущие Тебя и любящие спасение Твое. Да говорят непрестанно «Велик Бог! Я же беден и нищ, Боже, поспеши ко мне! Ты помощь моя, избавитель мой, Господи, не замедли!» Помощник и покровитель явился мне ко спасению. Он Бог мой, и прославлю Его, Бога Отца моего, и превознесу Его. Ибо Он торжественно прославился. Помилуй меня, Боже, помилуй. Превзойдя Каинова убийство, я по сознательному соизволению через оживление плоти сделался убийцей души, вооружившись против нее злыми моими деяниями. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я не сравнился Иисусе в праведности с Авелем никогда, не приносил Тебе приятных даров, ни дел богоугодных, ни жертвы чистой, ни непорочной жизни. Помилуй меня, Боже,
помилуй мя. Мы, злосчастная душа, как Каин, принесли Создателю всего порочную жертву, нечестивые дела и непотребную жизнь, потому-то мы и осуждены. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Оживотворивший земной прах, скудельник, ты даровал мне плоти, кости, дыхание и жизнь. Но, Творец мой, Искупитель и Судья, прими меня, кающегося. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я открываю пред тобою, Спаситель, соделаны мной грехи и раны души и тела моего, которые разбойнически нанесли мне внутренние убийственные помыслы. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Спаситель, если я и согрешил, но знаю, что ты человеколюбец, ты казнишь сострадательно и горячо милуешь, взираешь на плачущего и, как отец, поспешаешь призвать потерянного. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Пресносущная Троица, которой мы поклоняемся как единству, сними с меня обременительную тяжесть греха и по своему милосердию даруй мне умилительные слезы и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем прославляющим Тебя, сними с меня обременительную тяжесть греха и, как непорочная владычица, прими меня, кающегося. Внемли, небо, я буду возвещать и воспевать Христа, пришедшего во плоти от Девы. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. И мне грех шил кожаные ризы, сняв с меня боготканную прежнюю одежду. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Как смоковными листьями облегся я одеянием стыда в изобличение самовольных страстей моих. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я нарядился в постыдно запятнанную и гнусно окровавленную истечениями страстной и любосластной жизни одежду. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я подвергся мучению страстей и вещественному тлению, от того ныне гнетет меня враг. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Предпочтя нестяжательность и жизнь, привязанную к земным вещам и любостяжательную, я нахожусь теперь под тяжким бременем. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я украсил кумир плоти разноцветную одежду и гнусных помыслов и подвергаюсь осуждению. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я позаботился с усердием об одном внешнем благоукрашении, не обратив внимания на богообразную внутреннюю скинию. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я засыпал страстями красоту первобытного образа, Спаситель. Ты, как некогда, драхму взыщи и найди ее. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Согрешил и, как блудница, взываю к Тебе. Один я согрешил пред Тобою, прими, Спаситель, и от меня мира слезы. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Спаситель, как мытарь, я взываю к Тебе, смилуйся надо мною. Я согрешил пред Тобою, как никто из чад Адамовых. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Воспеваю Тебя, единого в трех лицах Бога всех, Отца, Сына и Святаго Духа, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пречистая Богородица Дева, Ты одна всеми воспеваемая, усердно моли о нашем спасении.
На камени твоих заповедей утверди, Господи, поколебавшееся сердце мое, ибо ты один свят и Господь. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. В тебе, истребитель смерти, нашел я источник жизни, и прежде кончины взываю тебя от сердца моего. Согрешил я, смилуйся, спаси меня. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Согрешил я, Господи, согрешил пред тобою, смилуйся надо мною. Ибо между людьми нет грешника, которого бы не превзошел я прегрешениями. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я подражал необузданно поступившим современникам Ноя, унаследовал их жребий потопление потопом. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Подражая отцу губителю Хаму, ты не прикрыла душа, отвернувшись назад лицом срамоты ближнего. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Избегай, душа моя, воспламенения греха, как Лот убегает от Содома и Гоморры, избегай пламени всякого безрассудного стремления. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Господи, помилуй, взываю к Тебе, помилуй меня. Когда придешь с ангелами своими воздать всем по достоинству их дел, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, несозданное, безначальное, по естеству прославляемая в трех ипостасях, простая Троица, спаси нас, с верою поклоняющихся Твоей власти, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богородительница, Ты, не испытавший мужа, во времени родила прежде век от Отца исходящего Сына, и, о странное чудо, сохранивший девство премлека, Итани. Благодарственная ступень покаянного канона Андрея Крицкого Великого. Услышал пророк о пришествии Твоем, Господи, и устрашился, что Тебе угодно родиться от девы и явиться людям. И сказал, услышал я весть о Тебе, и устрашился, слава силе Твоей, Господи. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Бодрствуй, душа моя, будь мужественна, как великий из патриархов, чтоб приобрести себе дело по разуму, чтобы обогатиться умом, видящим Бога, и проникнуть неприступный мрак в созерцании и получить великое сокровище. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Великий из патриархов, родив 12 патриархов таинственно, представил Тебе, душа моя, лестницу деятельного восхождения, премудро расположив детей, как ступени, а свои шаги, как восхождение вверх. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Подражая ненавиденному Исаву, душа Ты отдала соблазнителю своему первенство первоначальной красоты и лишилась отеческого благословения, и несчастная пала дважды деятельностью и разумением. Поэтому ныне покайся, это Твой голос, Иисус, снова зовет меня восстать и следовать за Тобою. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Исав был назван Едомом за крайнее пристрастие к женолюбию. Он, непрестанно разжигаясь невоздержанием и оскверняясь любострастием, назван Едомом, что значит распаление души грехолюбивой. Ты избавил верных Твоих от подобного греха.
Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Слышав об Иове, сидевшем на гноище, Ты, душа моя, не подражала ему в мужестве, не имела твердой воли во всем, что узнала, что видела, что испытала, но оказалась нетерпеливою. Ты же, Искупитель мой, даруешь терпение, ибо горе потерявшим его. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Бывший прежде на престоле, теперь на гноище, обнаженный, изъязвленный, имевший много детей, знаменитый, внезапно стал бездетным и бездомным. Гноище считал он своим чертогом и язвы драгоценными камнями. Ты, Боже, давал мне силы переносить посланные испытания. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Нераздельным по существу, неслиянным в лицах, богословски исповедую Тебя, троичное единое божество, соцарственное и сопрестольное, возглашая Тебе великую песнь в небесных обителях, троекратно воспеваемую, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. И рождаешь Ты, и остаешься девою, в обоих случаях сохраняя по естеству девство. Рожденный Тобой обновляет законы природы, а девственное чрево рождает. Когда хочет Бог, то нарушается порядок природы, ибо Он творит, что хочет. От ночи бодрствующего просвети меня, молю, человеколюбец. Путеводи меня в повелениях Твоих и научи меня, Спаситель, исполнять Твою волю. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Ты слышала, душа, корзинки с Моисеем, в древности носимом водами, в волнах реки, как в чертоге, избегшим горестного последствия замысла фараонова. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Если Ты слышала, несчастная душа, о повивальных бабках, некогда умерщвлявших новорожденных младенцев мужеского пола, то теперь, подобно Моисею, млекопитайся мудростью. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Подобно великому Моисею, поразившему египтянина, Ты не умертвила бы, несчастная душа, гордого ума. Как же, скажи, вселилась бы Ты в пустыню от страстей через покаяние? Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Великий Моисей поселился в пустыне, иди и ты, душа, подражай его жизни, чтоб и тебе увидеть в терновом кусте явление Бога. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Изобрази, душа, Моисеев жест, поражающий море и огустевающий глубины, в знамение Божественного креста, которым и ты можешь совершить великое. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Аарон приносил Богу огонь чистый, беспримесный, но овни Финиес приносила, как ты, душа, отчужденную от Бога, нечистую жизнь. А ныне жертва моя есть дух сокрушенный и благодарный тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тебя, Пресвятая Троица, прославляем за единого Бога. Свят, свят, свят Отец, Сын и Дух, простое существо, единица, вечно поклоняемая, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. В Тебе нетленная, не познавшая мужа, Матерь Дева, облегся в мой состав, сотворивший мир Бог, и соединил с собой человеческую природу. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего и воззвал жизнь мою от погибели. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Волны грехов моих, Спаситель, обратившись, как в Черном море, внезапно покрыли меня, как некогда египтян и их всадников, но я возопил к Тебе, исповедуя,
И ты спас меня, благодарю тебя, Господи Боже мой. Нерассудителен твой выбор, душа, как у древнего Израиля, ибо ты безрассудно предпочитала божественной мане сластолюбивое пресыщение страстями, но ныне Господь призвал тебя на чудную вечерю любви. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Колодцы хананейских помыслов ты, душа, предпочитала камню с источником, из которого река премудрости, как чаша изливает струи богословия, но ты, душа, расслышала голос возлюбленного твоего Иисуса, и ныне сидишь с ним у колодца мудрости его Духа Святаго. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Свиное мясо, котлы и египетскую пищу ты предпочитала пищи небесной, душа моя, как древний безрассудный народ погибала в пустыне. Иисус увидел тебя, оживил и омыл, и даровал силу на благовестие всем людям. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Как Моисей, раб твой, ударив жезлом о камень, таинственно предизобразил животворное ребро твое, Спаситель, из которого все мы почерпаем питье жизни. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Исследуй, душа, подобно Иисусу, на вину, и обозри обещанную землю, какова она, и поселись в ней путем исполнения закона. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Я, Троица, простая, нераздельная, раздельная в лицах и единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Чрево Твое родило нам Бога, принявшего наш образ, Его, как Создателя всего мира, моли, Богородица, чтоб по молитвам Твоим нам оправдаться. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь. Конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос Бог вездесущий и все наполняющий. Ступень славословия. Душа моя, восстань, что ты спишь. Конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос Бог вездесущий и все наполняющий. Мы согрешили, жили беззаконно, неправо поступали пред тобою, не сохранили, не исполнили, что ты заповедал нам. Но не оставь нас до конца, Боже Отцов. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Когда ковчег везли на колеснице Туоза, когда вол свернул в сторону, лишь только прикоснулся, испытал на себе гнев Божий, но душа, избегая его дерзости, благоговейно почитай, божественная, благодарю тебя, Господи, Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Ты слышал об Авессаломе, как он восстал на самую природу, знаешь гнусные его деяния, которыми он обесчестил ложе отца. Но ты сама подражала его страстным и сластолюбивым порывам, но, родившись свыше во Христе Иисусе, ты, душа, осудила себя, чтоб жить для Господа. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Свободное свое достоинство ты, душа, подчинила своему телу, ибо, нашедши другого Ахитофела врага, ты склонилась на его советы, но их рассеял сам Христос, чтоб ты спасена была.
Благодарю Тебя, Господи, Боже мой, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Чудный Соломон, будучи преисполнен дара премудрости, некогда сотворив злое пред Богом, отступил от него. Ему ли ты желаешь уподобиться, душа, своей жизнью, достойной проклятия? Господь мой, искупитель от всех грехов, благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Увлекшись сластолюбимыми страстями, осквернился, увы, ревнитель премудрости, возлюбив нечестивых женщин. И, отчуждившись от Бога, ему, душа, ты не подражай, и в уме постыдным сластрастием. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Ты ревновала, душа, Рваму, не послушавшему совета отеческого и вместе злейшему рабу Иеровоаму, древнейшему мятежнику. Избегай подражания ему, взывай к Богу, согрешила я, умилосердись надо мною. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица простая, нераздельно, единосущна, единое естеством, светы и светы, три святы, едино лицо свято Бога, Троица, воспеваемая в песнопениях, воспой же ты, душа, прослав жизни, жизни Бога всех, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваем тебя, благословляем тебя, поклоняемся тебе, Богородительница, ибо ты родила единого из нераздельной Троицы Христа Бога и сама открыла для нас, живущих на земле, небесные обители. Кого прославляют воинства небесные, пред кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспевайте, благословляйте и превозносите во все века. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Соревновав Ози, ты, душа, не получила себе вдвойне его проказу, ибо помышляешь недолжно и делаешь беззаконное, оставь, что у тебя есть, и приступи к покаянию. Помилуй мя, Боже, помилуй мя! Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ты слышала, душа, о ниневитянах, в рубище и пепле каявшихся Богу. Им ты подражала, хотя была упорнейшей всех, согрешивших до закона и после закона. Твой дух подвиг меня к раскаянию. Помилуй мя, Боже, помилуй мя! Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ты слышала, душа, как Иеремия, в нечистом рве с рыданиями взывал к городу Сиону и искал слез, подражая плачевной его жизни, и спасешься. Помилуй мя, Боже, помилуй мя! Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Иона побежал в Фарсис, предвидя обращение невитян, ибо он, как пророк, знал милосердие Божие и вместе ревновал, что пророчество не оказалось ложным. Он не желал проповедовать язычникам, считая их недостойными милости твоей, но ты и меня пощадил. Помилуй мя, Боже, помилуй мя! Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ты слышала, душа, как Даниил во рве заградил уста зверей. Ты узнала, как юноши, бывшие с Азарию, верою гасили разжженный пламень печи. Помилуй меня, Боже, помилуй меня! Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! От Ветхого Завета всех я перевел тебе в пример, душа, подражай богоугодным деяниям праведных и избегай грехов людей порочных. Помилуй мя, Боже, помилуй мя! Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава Отцу и Сыну и Святому
дух, утешитель благи, дух правды, родитель Бога Слова, Слово безначальное Отца, дух животворящий и созидающий, Троица единая, помилуй меня, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Мысленная Порфира, плоть Эммануила соткалась внутри твое чрево пречистое, как бы из вещества пурпурного. Потому мы почитаем тебя, истинную Богородицу. Рождество бессеменного зачатия неизъяснимо. Без мужной матери нетленен плод, ибо рождение Бога обновляет природу. Поэтому тебя, как Богоневесту Матерь, мы все роды православно величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Христос был искушаем, дьявол искушал, показывая камни, чтобы они обратились в хлебы, возвел его на гору, чтобы видеть все царство мира в одно мгновение. Бойся, душа, этого обольщения, бодрствуй, и ежечасно молись Богу. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Пустонолюбивая горлица, голос вопиющего, Христов светильник взывал, проповедуя покаяние. А Ирод беззаконствовал с Иродиадою. Смотри, душа моя, чтобы не впасть тебе в сети беззаконных, но возлюби, возлюби покаяние, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Притеча благодати обитал в пустыне, и все иудеи и самаряне стекались слушать его и исповедали грехи свои с усердием, принимая крещение, и ты, душа, подражала им, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Брак честен и ложе непорочно, ибо Христос благословил их некогда в Кане, на браке вкушая пищу плотью и притворяя воду вино, совершая первое чудо, чтоб ты, душа, изменилась. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Христос укрепил расслабленного, взявшего постель свою, воскресил умершего юного сына вдовы, исцелил слугу сотника и, открыв себе самарянки, предначертал тебе, душа, служение Богу Духом. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Господь исцелил кровоточивую, через прикосновение к одежде его очистил прокаженных, дал прозрение слепым, исправил хромых, глухих, немых и уврачевал словом скорченную, чтобы ты спаслась, несчастная душа. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Прославим Отца, превознесем Сына, с верою поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице, единой по существу, как свету и светом жизни и жизням, животворящему и просвещающему пределы вселенной, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богородительница, сохраняй град свою пречистая, под твою защиту он царствует с верой, от тебя получает крепость, и при твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов и держит их в подчинении. Преподобный отче Андрея, моли Бога о нас. Андрей досточтимый, отец предложенный, пастырь критский, не переставай молиться за воспевающих тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби, погибели и бесчисленных прегрешений нам всем, искренно почитающим память твою. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. От Матфея, Святого Евангелия, чтение. Слава тебе, Боже наш! Слава тебе! Двадцать вторая глава.
Иисус, продолжая говорить им притчами, сказал: «Царство небесное подобно человеку-царю, который сделал брачный пир для сына своего, и послал рабов своих звать званых на брачный пир, и не хотели прийти. Опять послал других рабов, сказав: «Скажите званым, что вот я приготовил обед мой, тельцы мои, что откормлено, заколото, и все готово. Приходите на брачный пир». Но они, пренебрегши то, пошли кто на поле свое, а кто на торговлю свою. Прочие же, схватив рабов его, оскорбили и убили их. Услышав о сем, царь разгневался и послал войска свои, истребил убийц он их и сжег город их. Тогда говорит он рабам своим: «Брачный пир готов, а званные не были достойны. Итак, пойдите на распутье, всех, кого найдете, зовите на брачный пир». И рабы те, выйдя на дороге, собрали всех, кого только нашли, и злых, и добрых, и брачный пир наполнился возлежащими. Царь, войдя посмотреть возлежащих, увидел там человека, одетого не в брачной одежде, и говорит ему: «Друг, как ты вошел сюда не в брачной одежде?» Он же молчал. Тогда сказал царь слугам, связав ему руки и ноги: «Возьмите его и бросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов, ибо много званных, а мало избранных». Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Святитель Иоанн Златоуст говорит нам о прощении. Подумай, как много ты виновен, и не только не отказывайся от прощения обидевшим тебя, но сам спеши к огорчившим тебя, чтобы и у тебя было основание получить прощение, чтобы найти извинение собственных твоих неправд. Язычники, не ожидая никаких великих благ, часто поступали в таких случаях благоразумно. А ты, имея в виду такие надежды, отказываешь в прощении, медлишь и не решаешься заблаговременно из повиновения закону Божию совершить того, что со временем само собой сделается, но с наградой. Если страсть твоя от времени и погаснет, то тебе никакой не будет от того пользы. Напротив, тебя ожидает великое наказание, потому что ты не сделал по внушению закона Божия того, что сделало время. Если ты скажешь, что воспламенение от оскорблений воспламеняет тебя гневом, то вспомни, не сделал ли ты ли тебе какого-нибудь добра, оскорбивший тебя. А вместо подумай, сколько зла замышлял ты сам против других. Он тебя злословил и бесчестил. Вопрос. Представь, что и ты иных злословил. Как же получишь ты прощение, когда сам другим в нем отказываешь? Но ты никого не злословил. Зато ты слушал, как другого злословили и соглашался. А это не безгрешно. Хочешь ли знать, как хорошо прощать обиды, и как много это приятно Богу? Он наказывает тех, которые радуются, когда видят справедливо наказываемых им. Потому что, хотя они и праведно наказываются, но тебе не должно радоваться этому. И пророк, обличив многие неправды, прибавил: «Не болезнует о бедствии Иосифа». Не болезнуйте, а Амоса, 6 глава, 6 стих. И еще говорит: «Не убежит и живущая Циане, плач вселения и цель, не даст вам оставаться в нем». Михея, 1 глава, 11 стих. Хотя Иосиф, то есть колено от него происшедшие, и другие соседние с ним были наказаны по определению Божию, но он хочет, чтобы мы сострадали и им. Если мы, будучи злы, когда наказываем раба и видим, что кто-либо из товарищей его смеется, еще более раздражаемся и обращаем гнев свой против последнего, то тем более Бог накажет тех, которые радуются, видя наказываемых им. А если должно жалеть и не нападать на тех, которые наказываются от Бога, то тем более должно жалеть тех, которые согрешают против нас. Это знак любви. А любовь Бог всему предпочитает. Как в царской багрянице почитаются драгоценными те цвета и краски, которые украшают хламиду, так точно и здесь драгоценны те добродетели, в которых содержится любовь. А ничем так не сохраняется любовь, как прощением обид, виновным пред нами.
Разве Бог не имеет попечения и об обиженных? Не посылает ли Он обидевшего к обиженному? Не отсылает ли Его к нему от самого алтаря и не призывает ли Его к трапезе после примирения? Матфея 5 глава 23 стих. Впрочем, поэтому тебе еще не надо дожидаться, пока Он к тебе придет, иначе ты все потерял. Для того особенно Бог и назначает тебе великую награду, чтобы ты предварил Его, так что если ты примиришься по Его прошению, то любовь будет плодом уже не повеления Божия, но усердия обидевшего. Почему ты и остаешься неувенчанным, тогда как тот получает награду? Что ты говоришь? Ты имеешь рога и не стыдишься. Недовольно ли нам и дьявола, чтобы еще приобретать себе врагов из среды подобных нам? О, если бы и он перестал враждовать против нас, о, если бы и он не был дьяволом, ты не знаешь, как велико удовольствие после примирения. Что нужды, если не обнаруживается оно ясно во время самой вражды? Только по прекращению вражды можно хорошо узнать, что гораздо приятнее любить оскорбившего, чем ненавидеть. Чтение псалмов. Псалом 11. Спаси, Господи, ибо не стало праведного, ибо нет верных между сынами человеческими. Ложь, говорит каждый, своему ближнему, уста льстивы, говорят от сердца притворного. Истребит Господь все уста льстивы и язык велеречивый. Тех, которые говорят языком нашим, пересилим уста наши с нами. Кто нам Господин? Ради страдания нищих и воздыхания бедных ныне восстану, говорит Господь. Поставлю в безопасности того, кого уловить хотят. Слова Господни, слова чистые, серебро очищенное от земли в горниле, семь раз переплавленное. Ты, Господи, сохранишь их, соблюдешь их от рода сего и вовек. Повсюду ходят нечестивые, когда ничтожные из сынов человеческих возвысились. 12. Доколе, Господи, будешь забывать меня в конец, доколе будешь скрывать лицо Твое от меня, доколе мне слагать советы в душе моей, скорбь в сердце моем день и ночь, доколе врагу моему возноситься надо мною, призри, услышь меня, Господи, Боже мой, просвети очи мои, да не усну я сном смертным, да не скажет враг мой, я одолел его, да не возрадуются гонители мои, если я поколеблюсь. Я же уповаю на милость Твою, сердце мое возрадуется о спасении Твоем. Воспою Господу о благодетельствовавшем у меня. 13. Сказал безумец в сердце своем, нет Бога. Они развратились, совершили гнусные дела, нет делающего добро. Господь с небес презрел на сынов человеческих, чтоб видеть. Есть ли разумеющий, ищущий Бога? Все уклонились, сделались равно непотребными. Нет делающего добро, нет ни одного. Неужели не вразумятся все делающие беззаконие, съедающий народ мой, как едят хлеб, и не призывающие Господа? Там убоятся они страха, ибо Бог вроде праведных. Вы посмеялись над мыслью нищего, что Господь упование его. Кто даст всего на спасение Израилю, когда Господь возвратит пленение народа своего? Тогда возрадуется Яков и возвеселится Израиль. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. С нами.
вами Бог, разумейте языцы и покоряйтеся, яко с нами Бог. Услышите до последних земли, яко с нами Бог. Могущие, покоряйтеся, яко с нами Бог. Аще бо паки возможите и паки побеждены будете, яко с нами Бог. И же аще совет совещайте, разорит Господь, яко с нами Бог. И слово ежаще возглаголите не пребудет в вас, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся, яко с нами Бог. Господа же Бога нашего того освятим, и той будет нам в страх, яко с нами Бог. Я аще на него надеяся буду, будет мне во освящение, яко с нами Бог. И уповая буду на него, и спасуся им, яко с нами Бог. Сиазы дети, я же ми даде Бог, яко с нами Бог. Люди, ходящие во тьме, видишь, а свет велий, яко с нами Бог. Живущий во стране, и сени смертней, свет воссияет навы, яко с нами Бог. Яко отроча родися нам, сын и дадеся нам, яко с нами Бог. Его же начальство бысть на раме Его, яко с нами Бог. И мира Его несть предела, яко с нами Бог. И нарицается имя Его велико совет ангел, яко с нами Бог. Чуден советник, яко с нами Бог. Бог крепок, властитель, начальник мира, яко с нами Бог. Отец будущего века, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте языцы и покоряйтеся, яко с нами Бог. День пришед, благодарю тебя, Господи, вечер прошу, с ночью без греха подащ ми, спаси, спаси мя, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. День пришед, славословлю тебя, Владыка, вечер прошу, с ночью без соблазнства подащ ми, спаси, спаси мя, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. День пришед, песнословлю тебя, святый, вечер прошу, с ночью ненавестен, подашь мне спаси и спаси мя. Бесплотное естество херувимское немочными песьми тя славословит. Шестокрыльное животное серафимы непрестанными глазы тя превозносят. Ангелов же вся воинство тресвятыми песьми тя восхваляют. Прежде бы всех и сисы отец, и собезначально им оши твоего сына, и равночестно носяй духа жизни, Троица являешь и нераздельная, Пресвятая Дева, Матерь Божия, и же слово самовица, и слуги, и пророк же, и мученик вселицы, яко бессмертную имущий жизнь. О всех молитесь прилежно, яко все есть мы в бедях, да прелести избавшися лукавого ангельскую Воспоим песнь святый, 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 Тресвятый Господи, помилуй и спаси нас, аминь, верую. Во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видим же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога истина, от Бога истина,
рожденное, несотворенное, единосущно Отцом же вся выше, нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося Духа Святой и Марии Девы и вочеловечеся, распятого же за мной при Понтийском Пилате, и страдавшая, и погребенная, и воскресшая в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего объясную Отца, и паки грядущего со славою, судите живым и мертвым, и Божий в Царствию не будет конца. И в Духа Святого Господа истинного и животворящего, и живот Отца исходящего, и же с Отцем Сыном споклоняемо и славимо глаголовшего пророки, воедину святую соборную и апостольскую церковь, исповедую единое крещение восставление грехов, чаю воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Все небесные силы святых ангелов и архангел, молите о нас грешных. Святые Иоанн, пророчий, Предтеча и Креститель Господа нашего Иисуса Христа, моли о нас грешных. Святые славные апостолы, пророки, мученицы и все святые, молите о нас грешных. Преподобные богоносные отцы наши, пастыри, учители вселенной, молите о нас грешных. Непобедимая, непостижимая божественная сила честного и животворящего креста, не остави нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше. Святые, посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Невидимых враг моих неусыпание, веси, Господи, и окаянное, плоти моя неможение, веси, создав имя, тем же в руце Твои предаю дух мой, покры меня крылом Твоей благости, да никогда усну в смерть, и умные мои очи просвети в наслаждение божественных словес Твоих, и воздвигни меня во время благопотребно Твоему словословию, яко един благ и человеколюбец. Призри, услыши меня, Господи, Боже мой, яко страшен суд Твой, Господи, ангелов предстоящим, человеком водимым, книгами разгибаемым, делом испытуемым, помыслом истязуемым, кий суд будет мне зачатому во грехе, во грехе всех, кто мне пламень угасится,
кто ми тьму просветит, аще не ты, Господи, помилуешь имя, яко человека любит, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу слезами дашь, Боже, яко же иногда жене грешнице исподобим я, омочите нозе твои яжеми от пути, прелести освободившая, и мира благоухания тебе приносите, житие чисто, поклонениями созданное, да услышу и аз желанный твой глаз, вера твоя, спасетя, иди в мире, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Непостыдную Богородица надежду твою имеем, спасуся, предстательство твое стяжав пречистое, не убоюся, пожену враги моя, и побежду я, воедин, оболкися, яко в броня кров твой, и всемогущую твою помощь, моляся вопию тебе, владычице, спаси мя, молитвами твоими и восстави мя от мрачного сна, к твоему славословию, силою из тебе воплотившего Сына Божия, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков, аминь. Честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без искления Бога Слово родшую, сущую Богородицу тебя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, Господи, избавляй нас от всякие стрелы, летящие во дни, избави нас и от всякие вещи во тьме приходящие, прими жертву вечернюю, рук наших воздеяния, сподоби же нас, и ночное поприще без порока прийти, неискушены от злых, и избави нас от всякого смущения и боязни, яже от дьявола нам пребывающее, даруй душам нашим умиление и помыслам нашим попечение, еже на страшнем и праведнем твоем суде испытания, пригвозди страху твоему плоти наша, и умертви уды наша, сущая на земли, да и сонным, сонным безмолвием просветимся зрением судеб твоих. Отними же от нас всякое мечтание неподобное и похоть вредну. Восстанови же нас во время молитвы утверждены в вере и преспевающее в заповедях твоих благоволением и благостью единородного Сына твоего, с ним же благословенны си, с пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей, по множеству щедрот Твоих и зла беззакония моей, многократно мой мя от беззакония моего, и от греха моего очисти меня. Ибо беззаконие мое, сознаю грех мой всегда предо мной. Тебе, Тебе единому согрешил, и лукавое пред очами Твоими сделал. Так что Ты праведен в приговоре Твоем, чист в суде Твоем. Вот я в беззаконии зачатого грехе родила меня мать моя. Вот Ты возлюбил истину в сердце, и внутрь я явил мне мудрость Твою. Окропи мне иссопом, и буду чист, омой меня, и буду белее снега. Дай мне услышать радость и веселье, возрадуются кости Тобою сокрушенные. Отврати лицо Твое от грехов моих и изгладь беззаконие мое. Сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня. Не отверни меня от лица Твоего, и духа Твоего святаго не отними от меня. Возврати мне радость спасения Твоего, и духом владычеством утверди меня. Научу беззаконных путям Твоим, нечестивых к Тебе обратятся. Избавь меня от ковей, Боже, Боже, спасение моего язык мое схвалит правду Твою. Господи, отверзи уста мои возвестят хвалу Твою, ибо жертвы Ты не желаешь, я дал бы ее. Всесожжению не благоволи, жертва Богу Дух сокрушенный, сердце сокрушенного и смиренного Ты не презришь, Боже. А благодетельствуй по благоволению Твоему Сион, воздвигни стены Иерусалима, тогда благоугодно будут те жертвы правды, возношения всесожжения, тогда возложат на алтарь Твой тельцов. Господи, кто может пребывать в жилище Твоем, кто может обитать на святой горе Твоей, тот, кто ходит непорочно и делает правду и говорит истину в сердце своем, кто не клевещет языком своим, не делает искреннему своему зла и не принимает поношения на ближнего своего,
Тот в глазах, которого презрен, отвержен, на который боящийся Господа славит, кто клянется, хотя бы злому и не изменяет, кто серебра своего не отдает в рост и не принимает даров против невинного, поступающий так, не поколеблется вовек. Храни меня, Боже, ибо я на тебя уповаю. Я сказал Господу, ты Господь мой, благо мои тебе не нужны, к святым, которые на земле, и к дивным твоим, к ним все желание мое. Пусть умножаются скорби у тех, которые текут к Богу чужому. Я не возлию кровавых возлияний и не помяну имен их устами моими. Господь, это часть наследия моего и чаши моей. Ты держишь жребий мой. Межи мои прошли по прекрасным местам. И наследие мое приятно для меня. Благословлю Господа, вразумившего меня. Даже и ночью учит меня внутренность моя. Всегда видел я пред собой Господа. Ибо Он одесную меня, не поколеблюсь. Оттого возрадовалось сердце мое, возвеселился язык мой, даже и плоть моя успокоится в уповании, ибо ты не оставишь души моей в аде и не дашь святому твоему увидеть тление. Ты укажешь мне путь жизни, полнота радости пред лицом твоим, блаженство в деснице твоей вовек. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святые, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси, на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, и кажи, мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, сил с нами будет, и много бы разве тебе помощников в скорбях мимо мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Господи, сил, с нами буди, и много бо разве тебе, помощника в скорбях мимо мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Господи, сил с нами будет, и многого разве тебе, помощника в скорбях мимо мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтыре и гуслях. Господи, сил с нами будет, и многого разве тебе, помощника в скорбях мимо мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. Господи, сил с нами будет, и многого разве тебе, помощника в скорбях мимо мы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его в кимвалах доброгласных, хвалите Его в кимвалах восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Господи, сил с нами будет, и многого разве тебе, помощника в скорбях мимо мы. Господи, сил, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, аще небыхом святые, Твоя имели молитвенники, и благостыню Твою милующую нас, как осмели быхом спаси, пети Тя, и Боже, славословят непрестанно ангелы, сердцевещи вече пощади души нашей, ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Многие множество моих Богородиц прегрешений к Тебе прибегов, чистое спасение требуя. Посети немоществующую мою душу и моли Сына Твоего, Бога нашего, дать Име оставление, я же содеях лютых, едино благословенная, Всесвятая Богородице, во время жизни моей не оставя меня человеческому предстательству, не веди меня, но сама заступи и помилуй меня, все упование мое на Тебя возлагаю, Матерь Божия, сохрани меня под покровом Твоим, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ну все, все. Вере на всякое время, на всякий час, на небесе и на земле поклоняем и славим Христе Божие, долго терпели, много милости, много благоутробни, и же праведно любя, грешное милое, и же вся завейка спасения, вещания ради будущих благ, сам Господи прими, и наше счастье и молитвы, и исправи жизнь нашу к заповедям Твоим, души наши освети, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всяких скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаем и наставляем, да встидим в соединении веры, и в радуем преступной Твоей славы, яко благословенны сего веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейший херувим и славнейший без сравнения Серафим, без исцеления Бога Слова Родшего, сущий Богородицу Тебя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи, Владыка живота моего, дух праздности, улыбни, любоначале, праздословие, не дай мне дужиться на мудрость, смиренно мудрость, терпение, любви, дару мне работу Твоему. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Не скверно, не блазно, не тленно, пречистая, чистая Дева, Богоневеста, Владычица, я же Бога, Слово человека, человеческом, преславным Твоим Рождеством, соединившее и отринувшееся естество рода нашего небесным, совокупившее, я же ненадежных, единая надежда и оборимых помощи, готовое заступление к Тебе, притекающих и всех, христиан, прибежище, не гнушайся меня грешного, скверного, скверными помыслами словесы и деяниями всего в себе непотребно сотворша и разумом лености, сластей жития, раба бывша, но яко человеколюбивого Бога Мати, милости человеколюбия, умилосердися о мне грешним и блудним, и примимое, еже от скверных устен, приносимое Тебе моление, и от Твоего Сына и нашего Владыку и Господа, Матерне Твое дерзновение употребляющее, молида, отверзет, и мне, человеколюбивые, человеколюбные, утробы моего благости, и презрев моя бесчисленное прегрешение, обратит меня к покаянию и, к своим заповедям делателя, искусно явит меня и предстанет мне присно, яко милостивая и милосердная и благолюбивая, настоящим убо житии, теплая предстательница и помощница сопротивных нашествий, отгоняющей и ко спасению наставляющий мя, и во время исхода моего, окаянную мою душу соблюдающий, и темные зраки лукавых
бесов далече от меня отгоняющий, страшный же день суда, вечное мя, избавляющий муки и неизреченные славы Твоего Сына и Бога нашего наследника мя, показующий юже и да улучит владыч, улучу владычица моя предстоять Богородице, Пресвятая Богородица, Твоим ходатайством и заступлением, благодатью человеколюбием единородного Сына Твоего Господа и Бога и Сына нашего, и Спаса нашего Иисуса Христа. Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение с обезначальным Его Отцем и Пресвятым и Благим и жертвящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И дашь мне, Господи и Владыка, живота мою, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия, сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренномудрия, целомудрия, терпения и любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зрите мне мое согрешение не осуждать, и брата моего, Ты благословен во веки веков. Аминь. Боже, милости будем мне грешному. Создав имя, Господи, помилуй меня. Без числа согрешили меня, Господи, прости и помилуй меня. Грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня, грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня, грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня, грешного. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи и Владыка, живота мой, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия и сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренномудрия, целомудрия, терпения и любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зреть мне моя согрешение и не осуждать и брата моего, яко Ты благословен во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, и помилуй Церковь ту истину. Всех истинно верующих Тебя, пастырей наших, патриархов, митрополитов, этого митрополита Сергия. Помоги, Господи, ему милостями Твоими. Даруй еще, чтобы были такие митрополиты, верные Тебе. Также епископов, священников, батюшку нашего Иакима и отцов верных Тебе, Наума, Константина, Геннадия, Александра, Сергия и других, которых... Помоги брату нашему Игнатию, милостью Твоей, Господь, в трудах его. Даруй тем братьям, которые трудятся в помощи великой. Даруй, Господи, чтобы и были еще изданы эти книги. Эта духовная литература еще была бы представлена для людей о Тебе, Господи, и Творце. Помоги, Господи, тем, кто заповедал нам молиться о них. И тем, кто не заповедал, Господи. Даруй им знать о том, что покаяние... Только здесь, на земле, там нету его. И даруй, Господи, нам быть теми, кто расскажет о Тебе, Господи, и Творце. Слава Тебе за все. И все предстоящим, Господи, спаси и помилуй. Слава и чад наших, благослови верой в Тебя. Слава Тебе за все, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Боже, милости будь нам грешным. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас грешных. Благослови. Второй день чтения великого покаянного канона Андрея Крицкого закончен. Завтра в это же самое время, в 5 часов вечера, будет третье чтение в среду великого покаянного канона Андрея Крицкого, разделенного на три ступени. Покаяние, благодарение и славословие. Храни всех, Господь.